Церковь. С первым днем лета у вас. Вот. Уже пришло наконец-то лето. Наконец-то будет хорошая погода. Надеемся. Вот, как бы дожди еще будут, но надеюсь, что уже будет тепло, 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 и можно будет ездить на озеро. Знаете, когда ты ребенок, то лето это что-то особенное. Ты там можешь гулять с друзьями до вечера, не ходишь в школу. Ну, в общем, типа, лето было мое самое любимое время. А когда ты вырастаешь, то лето это просто три зарплаты. И все. Вот. Хочу сегодня с вами поделиться таким отрывком из Библии. Он очень интересный. Хочу прочитать его. Это Луки, 4 глава, с 16 по 19 стих. И прибыл он до Назарету, где был выхован. И звичаем своим он пришел Дня суботнього до синагоги і встав, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї. Розгорнувши її, він книгу, знайшов місце, де було так написано: На мені Дух Господній. По мене він помазав, щоб добру новину звіщати в Богі. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилу. Такой необычный э, отрывок. Это происходит после того, как Иисус Христос был э, искушен дьяволом, э, ну точнее искушаем дьяволом в пустыне. Э, Иисус возвращается, Он был уже э, Бог дал Духа Святого, или Он был исполнен Духом Святым, и Он начал уже свое служение проповедовать, рассказывать. Вот добрую весть Евангелие людям. И он приходит в Назарет, заходит, даже, с, как обычно, написано, заходит в синагогу, и ему дают читать книгу Пророка Иса, и он, по сути, читает пророчество о себе. И здесь очень интересные слова, что проповедует рик Господнего смылывания. В других переводах это там ну, звучит так, чтобы проповедовать лето Господне благоприятное. И интересно, что вот этот период, да, как рик или лето, э, это не значит, что типа вот определенный, да, там три месяца или год и так далее. Э, речь идет о более долгом сроке, и мы не знаем, когда он закончится. Иисус говорит, что, э, что Бог его помазал, чтобы исцелять людей, чтобы не исцелять, давать зрение, чтобы э, люди, э, которые да, там заложники, можно так сказать, чтобы они были э, освобождены. И сегодня о котором говорил Иисус Христос, он продолжается. Сегодня Иисус Христос продолжает точно так же исцелять, точно так же помогать людям и точно так же нести Евангелие. Только сегодня это уже делаем мы непосредственно, а тогда это делает Иисус Христос. Иисус Христос сегодня тоже продолжает возвещать эту радостную весть, благую весть Евангелия. И вот пусть это лето будет для вас каким-то особенным, потому что Благая весть, она продолжает идти сегодня и в наше сердце, и в сердца неверующих людей. Бог начинает работать с нами. И часто мы тоже можем быть слепы, да, там, немощны и так далее, в духовном смысле. И Иисус Христос хочет, чтобы мы сегодня обращались к Нему, чтобы мы приходили к Нему за этой доброй вестью. Поэтому сегодня есть отличная возможность сейчас прославить Бога за то, что Он спас нас, за то, что Он дает нам освобождение. И чтобы Бог пословил это собрание, чтобы мы сегодня смогли получить благословение от Господа. Давайте сами помолимся. Отец Небесный, мы благодарны Тебе за то, что мы сегодня собрались, Господь. Мы благодарны, что Ты, Господь, исцеляешь нас, что Ты помогаешь, освобождаешь нас, Господь. Мы прославляем Тебя за это, Иисуса. Мы просим сегодня, прибудь здесь с нами, на этом служении. Помоги, Господь, петь, прославлять и понимать, что, Господь, ты освободил нас, Ты даешь нам сегодня эту радостную весть, и помоги сегодня ее принимать, помнить Господь о ней, и всегда вспоминать. Мы благодарны за эту жертву, Господь, о которой мы сегодня будем вспоминать. Мы благодарны за Твою пролитую кровь, Господь, что это было все за нас. Ты прости нас, Господь, где мы поступаем не так, где мы огорчаем Тебя, и мы верим, что Ты нас прощаешь, Господь, и кровь Твоя очищает нас. Богослови это служение. Oh. you нашу плоть, Господь. Я дякую, що ти пробуджуєш нас, Дух, Господь. Я дякую, що ти пришел в на наше життя, Господь. Ми блукали в темряві, Господь, і Ти прийшов в нашу пітьму. Дякую Тобі за чудовий план спасіння, Господи. Я дякую, що Ти не залишив нас блукати в наших гріхах, Господи, в наших страхах, в наших болях, Господи, в наших твердинях, Господи, які нас тягнуть, Господи, до землі, Господи. Я дякую, що ти прийшов в наше життя, щоб підняти, відновити нас, Господи, змінити наше серце, Господи, дати нам нову долю, Господи, вічність з Тобою, Ісус. Я дякую. З тобой цей час, Господи, прийти в це служіння, Господи. Будь з вами Духом Святий Господь. Амінь. На городі та вінці суги вида. そう。Uh oh.

Наші гріхи, Ісус. дякую, Боже, за те, що ти відкупив кожного з нас, Боже. Я прошу Тебе, освяти, Боже, приготуй наші серця, Боже, очисти до хліба ломання до цього причастя, Боже. Дякую за те, що ми можемо очищатися, Боже, завдяки тобі. Боже, веди надалі це служіння, це прославлення, будь возвеличеним та прославлений. Амінь. слов. i boy. Слава Ісусу Христу! Ау. Давайте ще раз. Слава Ісусу Христу. Боже. Бог достойний того, щоб ми Його прославляли. Бог достойний того, щоб ми дякували за Його Слово, яке він лишив для нас, людей. І Він створив весь цей світ, в якому ми живемо. Він створив...